28 километров асфальта, включая мост Выкажево протяженностью 90 метров. Всего 10 объектов. Реконструкция затронула также улицы Магаса и Назрани. Руководитель дорожного ведомства дополнил, что в рамках опережающего строительства и финансирования республики выдан казначейский кредит в размере 374 миллионов рублей для реализации объектов нацпроекта с переносом с 2024 года на текущий. У нас реализовано 10 объектов. 28 километров, да? Именно в рамках нацпроекта. Именно нацпроекта, да? 10 объектов, да. Вот. И улицы, я смотрю, и Горчканова, и Восточная, Назрани, и другие. Досрочно вы реализовали вот этот нацпрограмму. Это Сурхахи Яндари. Это у нас по другой программе содействия развития автомобильных дорог. Помимо этого, в рамках госпрограммы комплексное развитие сельских территорий в 2023 году реализуется 4 объекта протяженностью свыше 26 километров. На сегодняшний день завершен объект реконструкции Юг-Агро. Продолжается работа на следующий год объекте реконструкции автомобильных дорог подъезд птицекомплексу Южный, переходящий объект протяженностью 17 километров. Реконструкция автодороги подъезд КФХ Часыгов около километра. Реконструкции подъездной автодороги к детскому саду и школе 10 Вежери-Юрт. Вами заново построен мост на Сунже, да? Сунже построен в селе Икажево и строится в городе Карабулак. И строится в Карабулаке. Да. То есть 2 построено, а третий сейчас будете в Карабулаке. В Карабулаке он строится, он переходящий, но мы постараемся до конца года ввести его в эксплуатацию. Необходимо отметить, что по данным, представленным в Совете Федерации Федерального собрания Российской Федерации, Республика Ингушетия на первом месте в топе лидеров по анализу расходования федеральных средств по искусственным сооружениям. То есть самое рациональное использование денег именно по мостам республика находится на первом месте. Это надо очень Этот документ был отмерить. представлен в Совет Федерации. Далее речь зашла о реализации других дорожных проектов. Так, по госпрограмме содействия развитию автомобильных дорог досрочно построена дорога Сурхахи-Яндари протяженностью более 8 километров. А в рамках госпрограммы комплексное развитие сельских территорий в 2023 году реализуются 4 объекта протяженностью 27 километров. Последние 5 лет рекордные для дорожной отрасли региона. 5-й год подряд республика досрочно завершает реализацию годового объема национального проекта «Безопасные и качественные дороги». Вот и в этом году результата удалось достичь за 6 месяцев. А это значит, на полгода раньше люди получили более качественные дороги. Глава региона призвал Батыра Хаматханова не снижать динамику работы. То первое место, второе, ниже третьего вы не опускались. Да? Нет. И очень правильно вы делаете. Что было, что стало. Это надо наглядно показать. Успехи у Министерства автомобильных дорог достойные. И это же самое главное, это удобство автомобилистам. Вот. Кроме того, везде вы для пешеходов внимание уделяете тротуары, везде тротуары. Вот. Кроме того, освещение. Это важно. Да. И я знаю, что все дороги, которые очень великолепно было, если брать Алхасты, Галашки, вот, если брать вот Сурхахи, это просто великолепно. Изначально я хочу сказать, что начиная первый объект вот с Вежери, то, что вы сделали около 12 километров, там невозможно было. И люди благодарные, которые живут не только в Вежери, которые туда ездят и обратно ездят, и дети. И это же важно, потому что скорая помощь, необходимость, если есть, да, вы смогли такую прекрасную дорогу построить. Это село наше Дятых. Это достойно очень, около 18 километров. И сегодня мы можем сказать, если в Вежери дорогу сделали, в последующем мы там и детский сад мы построили, и дом культуры построили, отремонтировали школу, ФАП построили. Дорога это очень большое значение имеет, потому что она дает возможность сократить время передвижения людям. И другое, значит, жителям самих сел это удобство. Поэтому я искренне хочу сказать вам спасибо, благодарен за вашу работу. Не снижайте темпы. Я хотел бы, чтобы вы поблагодарили и своих сотрудников, и тех подрядчиков, субподрядчиков, неважно.
но качество дороги, оно хорошее. Всего в 2023 году будет реализовано и введено в эксплуатацию 19 объектов дорожной инфраструктуры по всем программам. Муслим Ганиев, Хусен Гагиев, Юсуп Ханиев, Рахман Цуров. Новости 24.